Сегодня хочу затронуть тему сна. Значит, я использую беруши. Ну, как бы это очень актуально для многих семей. Значит, вот эти старенькие беруши, они чуть большего размера. Всегда было после сна ощущение того, что что-то было в ушах. Теперь у меня новые, вот эти мятного цвета. Я ими очень довольна. Они не очень дорого стоят у нас в аптеке. Значит, я их сминаю, но вставляю другой стороной. Они очень мягкие, потом приобретают форму уха, и утром довольно-таки неплохие ощущения, как бы практически не чувствую, что что-то было. Вот эти маленькие, к сожалению, не пропускают звук. Вот это вообще бесполезная вещь, на самом деле, и будет, и мешает. Поэтому рекомендую вот эти.